Правый берег, левый берег, пора. Можем, кстати, устроить первый привал. Давай. Первый привал. Сколько мы шли? Ой-ой-ой-ешки, ой-ой. Вот наша стоянка. Вот Дима, вожак стаи. Здесь у нас греется водица для чая. Здесь у нас стол. Здесь у нас отдыхают отдыхающие. Самые уставшие отдыхают. Вот. Настя, ты что расскажешь? Ну, я расскажу, что все очень здорово, все очень весело. Поход удался. Пошлите. Я не понимаю, почему здесь просто миллион людей стоит. Все решили погулять. Камера, мотор. Блин, какая красивая здесь дорога. Мы наконец дошли до нашего первого водопада. Его, ну, метров 50 точно, если не больше, может быть, даже больше. О май гад, Зачем люди идут на ту сторону, интересно? Мост, да, какой хороший. Сколько народу мы давно не видели. Вон и там наверху идут. Толпа целая. Чего?
если вместе перейдем, то пойдем. Что там дети тоже.